человек хороший, зовут меня Тимоша. Кафтан мой поношен, да бывает и поплоше. Полны мои карманы шуток, сказок прибауток. Могу показать, могу рассказать, могу продать, могу и даром отдать вам сказку, а мне кренделей связку. Вам послушать, а мне покушать. Поварю по суше ходят были, не были. Посиди, послушай, где мы были, не были. Что узнали, видели, ни вблизи, ни издали. Про добрых людей, про лесные звери. Лисенька не ласочка, присказка не сказочка. Что, складно? А я еще не так могу. Да пока поберегу. Накручено, наверчено, никем не замечено, запутано, замотано. А сказочка, вот она. Ни в лесу густом дремучем, ни на облаке летучем, в чистом поле средь дорог рос молоденький дубок. За дубком горушка, под дубком избушка, под дубком избушка, в ней жила старушка. Да сказка моя не о ней, а про трех ее сыновей. Первый сынок — рыжий огонек, такой горячий, вспыхнет только тронь, а как же иначе, огонь. Сынок второй — дождик проливной. Не успеешь оглянуться, одеться, обуться, а уж промок с головы до ног. Вот какой сынок. А третий — буйный ветер. Все на своем пути крутит, вертит. В избушке им тесно, словно в квашне тесту. Дождю бы все литься, огню веселиться, а ветру крутиться. Не сидится им, не лежится, трудно вместе ужиться. И заводят они кутерьму. Нет покоя старушки вдову. Или чем их не занять, не унять и не разнять. Носятся они по горнице, то дождь с огнем погонится, то ветер завоет в печную вьюшку, да совсем напугает старушку. Среди ночи, среди дня, толкотня и стукотня, весь дом вверх дном, весь дом ход вверх дном, весь дом ходуном. Потеха, а старушке совсем не до смеха. Села старушка на лавку, повязалась платком, подперлась кулаком, сыновей усадила рядком, да сказала: отпущу-ка я вас на волю, поскакать по чистому полю, побродить по лесу густому, что вам носиться по дому? Погуляйте по белу свету, непоседы вы мои, депрессивы. Сплакнула старушка, вздохнула, да и старенький распахнула. А сынки-то не ротозеи, по сторонам не глазели, даром времени не теряли, полетели, пошли, побежали, миг из виду пропали. Да, коли таких проворонишь, и на комаре верхом не догонишь. А нам пешим нечего и стараться, не угнаться. Посидим, подождем, примолкнем. Не под дождем, не промокнем. А я по такому случаю расскажу вам сказку. Жили-были кутырь да мутырь. Скосили они стажок синца, сложили среди пальца. Пришли к ним баран да овца. Не сказать ли сказку с конца? Что, вот сначала? Где наш не пропадала? Как говорили в старе, жил-был царь. У царя был двор, на дворе был кол, на колу бочало, ветром его качало, оно молчало. Не сказать ли сказку сначала? Эх, сначала ли с конца, так и будет без конца.
Да сказка наша на месте не стоит, на лежанке не лежит, а дальше бежит. Разгулялись старушкины дети, дождь, огонь, да ветер, ветер дул, что было силы, ветер гнал дубы осины, ветер сучья ломал, ветер с кручи скакал, кубарьком, кубарьком с перевертышкой. От ветра нигде не укрыться, ни в бадье, ни в корыце, хоть в шубу оденешься, а куда от него денешься? И плетень не спасет, снесет. Хочешь, не хочешь, а в дом заскочишь. Да только ты дверь на защелку, а ветер в щелку. Дверь выколотит, да весь дом выхолодит. И солнце не греет, и месяц не светит, воет, да воет ветер. Ветер носится по свету с лихим посвистом. Закрутил бурю, поднял пыль бурую. Разворошил в лесу листья, распушил хвосты лисьи. Медведя загнал в берлогу. А тут, глядь, и дождь к нему на подмогу. Дождик сыпал, сыпал, сыпал. Стало небо словно сито от дождя, и горе мало. Льется он куда попало. У него свои заботы. Рвать плотины из-за плоты, реки гнать из берегов. Развелся и был таков. Побежал ручьями с бугорков, зашурчал у коряк, забежал во враг, замесил глину, заспешил в долину. Ручей да ручеек, петелька, узелок, не ручей уже, поток. Точит берег, словно косу оселок. Ручейки речистые, реки рукавистые, быстрые. Все на пути захлестывают, дождю раздолье заливает лес, затопил поле, и уже на дне реки полевые васильки. А деревья дороги, будто цапли одноноги. Рвет с петель вода ворот, у ворот водовороты, кругом вода и вода, беда. Только гуси, знай, гогочут, их вода совсем не мочит. Им беда, что с гуси вода. Гром по небу раскатился, дождь по свету расходился, словно ведра полные к нам на землю пролили. Огненные молнии тоже слово молвили. Небо все разорвано, будто лоскуток. Белыми узорами небо разрисовано вдоль и поперек. Врывается огонь из дверей да из окон. Пляшет красным петухом, машет заревом платком. Разметался дымом черным, алым пламенем крученым. Во все уголки разбросал угольки. Выскочил из горницы, за зверем птицей гонится. Забрался в лес, на дерево в лес, с дерева на дерево. Ну, достать теперь его! Огоньками заведушками разыгрался над верхушками. Сыплет искорками мелкими, скачет рыженькими белками. Волосами землю выжег, будто шел огонь на лыжах. Где проедет лыжина, там поляна выжжена. Где лыжня проляжет, там залада сажа. Ну и жар, ну и треск, ну и плеск. Сом утонул в реке. Мышь заблудилась в мешке. Муха свалилась с высокой застрехи. Вот вам и смехи-потехи. Карась прибежал, закричал: пожар! Ахи да охи, дела наши плохи! Охи да ахи, по лесу страхи! И сбежали звери к старушкиной двери, и птицы слетелись, на крышу уселись. Да приплыли бы рыбы, если смогли бы, и взмолились на все голоса. Опустели поля и леса, и житья нет теперь никому, ни в реке, ни в лесу, ни в дому. И деревьям, и травинкам, и деревням, и тропинкам, и пылинке полевой, и пылинке любой. Ветер, ветер, ты не вой, не свисти и не гуди.
наши норы не студи. Дождик, дождик, водолей, не мочи нас, пожалей. Не крутись, не жги с огонь, никого огонь не тронь. Выходи, старуха, скорей, да уйми своих сыновей. Вышла старушка, ахнула, даже забыла, что дверь распахнута. Вот, мол, какое у сыновей веселье! Где стояла она, там и села. Сидит на крылечке, всхлипывает, дощечка под ней поскрипывает, слезами старушка умывается, уголком платка утирается. Как же, думает, их неразумных на дело наставить, к делу приставить, дело делать заставить. Плачет она, причитает, да слезинки свои считает. На счастье или на беду не ведаю, а следую, когда пообедаю, шел мимо человек прохожий, на меня похожий, уши ложкой, нос картошкой, сапоги гармошкой. Шел по дороженьке, пыль поднимал, да поддорожники сапогом подминал. Притомился, остановился, притолки притулился, устал с дороги. Старушка ему кланяется в ноги. Не посетуй, прохожий, посоветуй, человек хороший. Сыновьями у меня морока, никакого от них прока. Что делать, не знаю, просто мученье. То ли их приласкать, то ли наказать, то ли отдать мученье. Не поседы у меня дети. Дождь, огонь, да ветер. Ни с кем не могут ужиться. И звери в обиде, и птицы, и деревья, и травинки, и деревни, и тропинки, и пылинка любая, и былинка полевая, и всякая тварь живая. Посоветуй, человек хороший. Не знаю, как тебя кличут. Тимошей, отвечает ей прохожий, на меня похожий. А может, это я и был? Позабыл. Яли не яли, так и не узнали, только ответил прохожий. Так встречать гостя негоже. Советов у меня полна с ума, да смекни-ка сама, человек устал, хорошо бы смочить уста. Не найдется ли хлеба краюшки, да молока полкружки? Сплеснула руками старушка, запричитала, ах ты мне, старый, человек усталый, а я-то вместо привета к нему за советом. Съешь, мил человек, хлеба ржаного, да молочка парного, вот творог, вот чай-горшок, вот миска деревянная. Вот ложка оловянная, вот огурчики свой посол, вот лавка, вот стол. Садись, не мешкай, не сердись, поешь-ка. Гость упрашивать себя не заставил, сел покрепче, локти расставил. Стол не порожнее, всего положено. Начинать можно! Ел не скучал, молчал ты ложкой стучал. Весело ест, съел в один присест и творог, и щей горшок, запил молочком, и все молчком. Кто есть умеет, тот и дело разумеет. Слизнул навар с ложки, смахнул в ладонь крошки, усы расправил, да миску отставил. Спасибо, хозяюшка, за угощение, гостю здоровья, тебе улучшение. Пока ел, пока пил, ума накопил, теперь что-нибудь да посоветую. Немало бродил по свету я, ветер меня обвивал, огонь меня согревал в ночи, дождик меня мочил.
немало я постранствовал. Ночей не спал, самую рань вставал. Пешком шагал, верхом скакал, лесами да горами, оврагами да буераками. Вороны надо мной каркали, пел надо мной соловей. Ну, по-всякому бывало, по-разному. Зови-ка своих соловей. Научу их уму-разуму. Старушка, рада, радёшенька, научи их, говорит Тимошенька. А может, и не так его назвала, да только сынов позвала. Перед гостем их поставила, в пояс кланяться заставила. А уж он-то их укором корил, уговором говорил, потешал потешками, да смущал усмешками. А покуда он, отдохнувшись с дороги, ведет с ними разговоры строгие, сказка наша идет на убыль, как размененный рубль. Ну-ка, сядем в салазки на корточки, да по сказке, как с горочки вниз, и катись. Прокатились. А теперь салазок долой. Да скорей домой. Садитесь поближе, склонитесь пониже. Дальше сказку свою поведу, как лошадку-совраску на поводу. Стоят старушки и дети, дождь, огонь и ветер, глядят невесело, головы на грудь свесили, хмуры, понуры, будто коты, что в кухне набедокурили. Похоже, уговорил их прохожий. Да вот не знаю как. Гадать-то я не мастак, а слышать не слышал. Я в тот час из Горенки вышел. Только застыдились они, взмолились, в ноги ему повалились. Не ругай ты нас, больше не будем, не враги мы добрым людям. Зла мы делать не хотим, никаким зверям лесным. Ни деревьям, ни тропинкам, ни деревням, ни тропинкам, и пылинки не наклоним, и пылинки мы не тронем. Станем тихо сидеть, да в окошко глядеть. Засмеялся человек прохожий по имени Тимоша. А может быть, Вавила, а может и Данила, а может Фома, а может быть, Ерема, а может, нам и вовсе имя не знаком. Я ведь сказал, что гадать не мастак. Говорит он им, так, мол, и так. Да сидеть и глядеть друг на друга невелика заслуга. Эдак не годится. Надо и вам потрудиться. Ты, дождь, поливай рожь. И дождь пошел поливать ковшом. Шел-шел долговяз, да и в землю увяз. Вырастает рожь, урожай хорош. И ветер, крути мельницу, пусть мука мелится. Ветер дует у реки, загудели ветряки, полны ржаной муки все рогожные мешки. И огонь! Полезай в печь, пироги печь! Заплясал огонь радистый конь, на березовом поленце стал выкидывать коленца. И поют печурочки, золотые чурочки. Эй, хозяйка, не зевай да не мешкай, пироги затевай, тесто замешивай. Разбавляй молочком, чтоб стояло торчком, заправляй его дрожжами, чтобы парушка дрожала. На лопату нагружай, в печь горячую сажай. Стол стоит покрытый скатертью шиной. Пироги подобные, тяжелые, пудовые пироги, аршинные, с разными начинами, да с румяной коркой, да столе горкой.
Гости желанные, званные, незваные, худые, тучные, веселые, скучные, ждем, не дождемся, попляшем, посмеемся, всяким радым и гостям всех рассадим по местам. Ешьте сколько хочется, пироги не кончатся. Новый гость на порог, на столе опять пирог, никому не будет мало, наедайтесь до твола. Полотенце с петухами над гостями запорхали, и на каждом полотенце, словно добрые поленце, поперек лег пирог. Пирогу пирог, на столе поленница, и отломить кусок, разве кто поленится? А горячий пирожок стул до дырочки прожег, да и на пол упал, на полу плясал. А за ним топотком припустили гости, словно каждый каблуком забивает гвозди. Кто не пляшет, не поет, тот пирог жует. Пироги с грибом, пироги с творогом, пироги с морковью, пироги с рыбой. Мы хозяюшке с любовью говорим спасибо и за угощение, и за уважение. Хороши пироги, еще краше дети, дождь, огонь, да ветер! Согревает нас огонь, мы ему земной поклон. В поле дождик проливной, и ему поклон земной. А подует свежий ветер, и ему поклон ответит. Вот и дослушали, дотерпели вы сказку мою затейливую. А ведь сказка для детей не бывает без затей. Кто хорошо слушал, тот и пирожок скушал. А мне за труды к ужину пирогов дюжину.